Всем привет! Хочу поделиться этим видео, может будет кому-то полезно и интересно. У автомобилях бывает появляется неприятный стук в районе передних колес, бывает даже в районе задних. Такой металлический, брякающий. И многие потом уже мастера или владельцы сами, да, выясняют, стук может быть исходить из передних тормозных суппортов, да. Получается, когда у нас вот пальцы изнашиваются, да, происходит люфт и начинается стук у нас, долбежка суппорта. И порой решение, да, это меняют, покупают новые пальцы, да, автолюбители, но замена порой замена не решает этой проблемы, потому что и вырабатывается не только на пальце, да, наружная поверхность, но и внутренняя. Решить можно эту проблему только, грубо говоря, изготовлением пальцев новых. Даже пусть, если это будет сыромятина, но тут тоже, например, если тут они хромированные, то это решается, так как это же и палец идет ремонтный, он не идет там в плюсе, да, идет размер к новому, да, грубо говоря. И зачастую вот они получается, как вот здесь в данном варианте, да, вот как здесь, например, да, он видно, что они новые пальцы. Ну, потому что выработки нет, их в ремкомплект купили, поставили, и стук не исчез. И стук будет тут ужасный, и страшный очень. Так как тут болтанка такая прям, даже в районе получается, не только в районе вот лыцки эти сделаны, но и во всем пальце, да. Так как внутри появилась выработка. Я сейчас промерил, получается, эллипса нету. Везде одинаковый размер, вот вы видите. Но на сторону получается по 2-2,5 где-то десятки. Получается 10,2. И палец где-то 9,8, 9,9. Ну где-то по полтора миллиметра на сторону. Это много. Сейчас буду изготавливать новые пальцы. Здесь такая же ерунда. Тоже они как на вид. Ну они новые, видно, что их поставили, смазки набили. Буду изготавливать новые, буду плотненько их делать. Я немножко делаю по-другому, да, не делаю эти лыцки, а делаю небольшие канавки. 3 канавочки, чтобы под смазку. Это более лучшее решение, ну, для меня лично, да. Ну, я раньше делал и с такими прорезями, да, лыцками. 3, где-то вообще их на каких-то пальцах их просто нет. И стоят на конце такие резиночки, как бы прорези нет. Не знаю для чего это, как бы везде по-разному. И эта проблема, да, этот стук суппортов, это не только там на этот, например, от Рено, да, у меня там сейчас покажу вам куча, по 6 комплектов лежит от Volkswagen транспортера 5-го. Свежего, он буквально ставит, ему на полгода хватает и начинается стук опять. Тоже работа стоит. И здесь я вот, например, хочу дать совет, да, перед каждым, да, там что-то делаете, обслуживаете, да, помимо, когда вы меняете зима-лето, да, снимите, не поленитесь. Снимите, тут, в принципе, немного дел, да, скобу открутите, пальцы снимите, купите специальную смазку, да, набейте ее, не знаю точно как она называется, она белого цвета, для пальцев суппортов этих идет. Или если у вас нет этой смазки, ну, на крайняк с солидолом, литолом, но он будет гореть как бы, или графитовой смазкой, да, там, смазываете, что получается некоторые автомобили, да, некоторые приезжают, у них просто тупо вот эти пальцы остаются там, их просто приходится высверливать, они даже вот до того там заклинивают. Так что не ленитесь, снимайтесь, даже тем более когда машина на автомате, да, ездит, суппорта
колодки чаще работают, да. И не ленитесь, снимайте, где, если там грязь, да, продуйте, за это, промажьте, да, там, бензинчиком там, или растворителем, промойте, смажьте, и у вас будет ходить пальцы, да, не стучать. Ну, все, сейчас начну изготавливать пальцы, потом по итогу уже покажу. Там получается где-то, наверное, будет у меня, наверное, миллиметр на полный, на диаметр где-то по 5 десяток, по 3 десятки, постараюсь на сторону даже по 2, наверное, сделать плотненько. Ну, это без смазки, да, там со смазкой чуть поменьше. Еще не знаю, посмотрю, или с лыцками, или с канавками буду делать. Может быть, и такие лыцки тоже сделаю. Так что так, ну продолжим. Вон гора пальцев лежит от Volkswagen транспортера. Сколько коробок. Получается 3 комплекта. Человек меняет каждую весну-осень. Короче, хрень какая-то. Сейчас я, получается, зажал. Сейчас я зажал сверло на 10. Сейчас пройду внутреннее отверстие здесь. Здесь я пройду на станке, на токарном, прям вот так вот. Ну, чтобы всякая грязь там, чтобы более плотно было, чтобы грязи этой не было внутри всякой. Поставлю самые маленькие обороты и просто вот таким образом я расчищу все. Много в них грязи. Сейчас продую воздухом отверстие. Начинаю изготавливать. Изготовил один палец пробный. Получилось довольно-таки плотно. Это самый большой, да, диаметр, ну, грубо говоря, с самым большим люфтом. В остальные отверстия он просто начинает подклинивать. Шлифанул его. Он получается как маслица смазал. Ну, эффект поршня. Там еще немножко грязь осталась, вот он, немножко даже пружинит. Ну, сейчас буду делать каждый индивидуально палец изготавливать под каждое отверстие. Этот уже у нас здесь, вот он, остается здесь. Канавки решил не делать, все-таки думаю, сделаю все-таки небольшие лыцки, сделаю 3 штуки, как на заводских. Как бы, грубо говоря, экспериментирую. Использовать обычный шестигранник на 19, сыромятина, к сожалению. Но его хватает, ходят машины, жалоб не было. Сразу умеряю длину пальца, чтобы можно было еще и отрезать сразу. Ну, это лично я так делаю, да, там кто-то делает, может, проще. Обязательно центрую и центром поджимаю. Хотя у меня напарник, когда токарем работал, он не делал так, но все равно пальчик тонкий, да, на 10, и его начинает отгибать. И размер уже не точный. Ну, это лично я делаю.
ангельциркулем китайским. Но он, блин, постоянно сбивается. Прыгает у него размер. Тут и батарейка вон. Нажимаешь, тут что-то какие-то проблемы с ним. Короче, нет ничего надежнее старого советского штангель-циркуля. Буду делать размер по этому пальцу, только чуть-чуть меньше. Здесь отполирован он. Где-то ровно десятка здесь. Ну, так сделаю, потом уже буду делать под полировку еще. Ну, полировку в смысле наждачными бумагами. Делаю ровно десяточку. И потом так, ну ровно размер здесь сделал такой же, как и в скобе. Может, чуть-чуть слабже. Сейчас проверяем. Вот она плотненько входит. Сейчас я полирну наждачной бумагой 120 начну.